не кобель, а порядочный мальчик. Привет, это Егор. Оставьте свое сообщение после сигнала. Алло, Егор. Слушай, я одна дома. Жду. Машка! Приезд Машки – это целое событие. Вся деревня собирается. Прям всеобщая любимица. Ты друг моего брата. Легкомысленный и даже безответственный. Большинство из тех, кого ты целуешь по вечерам, для тебя ничего не значит. Таких людей, как ты, их не любят. Мчится по дороге ветер босоногий, серыми столбами поднимая пыль, и летит над кручью, разбросав сыпучую, там, где космы белые распушил ковыль. Помоги, а?